несказанным. Финал 4-й части «Настоящее мастерство понимания» людей заключается в умении слышать не только речь, но и тишину между словами и миннотом. В этом тонком пространстве рождаются подлинные эмоции. Понимая это, вы больше никогда не будете обманываться внешними фасадами, вы будете видеть суть там, где большинство слышит. Только слова Карл Юнг подчеркивал. Понимание начинается там, где заканчивается видимость. Истинное искусство общения. Это не в умении красиво говорить, а в способности чутко слышать. То, о чем человек боится сказать прямо именно здесь. Рождается настоящее сопереживание, мудрость и глубокая связь между людьми, почему порой самые яркие личности скрывают свою неуверенность за внешней бровадой, как отличить искреннюю силу от показной уверенности. Сегодня мы разберем одну из самых тонких техник понимания настоящего, характера человека, 5-я техника, комплекс неполноценности, иногда за агрессией, бравадой и желанием доминировать скрывается вовсе не сила, а глубокая внутренняя уязвимость. Люди, которые громко заявляют о своей значимости, часто борются со страхом быть незамеченными, непризнанными или недостаточно хорошими. Карл Юнг утверждал, чем больше человек стремится казаться сильным, тем глубже его внутренняя неуверенность. Настоящая сила не нуждается в доказательствах. Сильные личности не кричат о своей важности, они просто живут в соответствии со своими ценностями. Комплекс неполноценности часто проявляется в желании возвышаться за счет других. Такие люди ищут способы принизить окружающих, чтобы хоть на мгновение почувствовать себя выше. Иногда это проявляется в саркастических шутках, в открытых оскорблениях или в постоянной критике окружающих. И все это не признак силы, а крик о помощи, за которым стоит глубокая внутренняя боль. Карл Юнг писал: «Тот, кто унижает других, прежде всего унижает самого себя. Те, кто действительно чувствует внутреннюю целостность, не нуждаются в унижении других, их спокойствие и уверенность говорят громче любых слов». Обращение к зрителю. А вы замечали, как иногда за громкими словами о собственной исключительности скрывается глубокий страх быть отвергнутым? Почему некоторые люди так отчаянно стремятся доказать свою важность? Попробуйте в следующий раз слушать не только слова человека, но и чувствовать, зачем он это говорит, поняв мотивы. Вы увидите настоящую картину гораздо яснее и сможете отличить истинную силу от попытки ее сымитировать. Карл Юнг отмечал: когда человек говорит о себе слишком много, он говорит о своих страхах. Человек, уверенный в себе, не нуждается в постоянных подтверждениях своей значимости, его внутренний мир стабилен, и это проявляется в поступках, а не в словах. Иногда самая громкая уверенность — это всего лишь тонкий слой лака, скрывающий глубокие трещины сомнений и боли. Карл Юнг говорил: сильный не тот, кто прячет свою слабость, а тот, кто принимает ее. Финал 5-й части «Истинная сила» проявляется в умении быть собой без необходимости доказывать это другим. Те, кто по-настоящему уверен в себе, не унижают окружающих, не требуют признания и не стремятся доминировать, они просто существуют спокойно, уверенно и свободно. Карл Юнг подчеркивал: быть цельным значит принять свою уязвимость и перестать скрывать ее, понимая это, вы больше никогда не будете обманываться внешним блеском. Вы научитесь видеть за фасадом слов настоящую суть человека. Именно здесь начинается настоящее знание людей и глубокое понимание природы человеческих отношений. Почему иногда даже самые тихие и скромные люди обладают невероятной внутренней силой и почему? Те, кто громко заявляет о своей уверенности, часто оказываются самыми слабыми. Сегодня мы заглянем в суть характера и узнаем, где прячется настоящая сила. 6-я техника. Внутренняя тишина. Сильные люди редко кричат о своей важности, их сила проявляется не в словах, а в их спокойствии, выдержке и умении сохранять равновесие в любых ситуациях. Карл Юнг утверждал: тот, кто осознал свою тень, уже наполовину преодолел ее. Настоящая сила не требует громких заявлений, ее видно в умении молчать. Там, где другие кричат, и действовать. Там, где другие теряются, внутренняя тишина — это не слабость. Это осознанная позиция, способность управлять собой в моменты хаоса и давления. Карл Юнг писал: человек становится сильным тогда, когда принимает свою слабость, а не прячет ее. Такие люди не нуждаются в признании
Стороны их опора внутри них самих, обращение к зрителю. А вы замечали, как рядом с некоторыми людьми становятся спокойно даже в самый трудный момент, как их уверенность передается окружающим без лишних слов. Может быть, пришло время развить в себе эту внутреннюю силу. Через принятие, а не через борьбу, Карл Юнг отмечал: невозможно стать целостным, отвергая ту часть себя, которую считаешь недостойной. Истинная тишина — это не пассивность, это активное внутреннее состояние глубокого принятия и устойчивости. Тишина сильного человека — это знак зрелости и внутреннего равновесия. Карл Юнг говорил: тишина не есть пустота, она полна ответов. Когда человек находит покой внутри себя, внешний мир перестает его разрушать. Он уже не зависит от мнения окружающих и не реагирует на каждую провокацию. Тот, кто действительно силен, умеет оставаться спокойным даже тогда, когда вокруг бушует шторм. Обращение к зрителю. Вспомните моменты, когда вас пытались задеть, спровоцировать или выбить из равновесия, что если именно в умении сохранять внутреннюю тишину скрывается ваша настоящая сила. Карл Юнг подчеркивал: лишь тот, кто способен остаться наедине с собой, познает истину. Финал 6-й части «Истинная сила» проявляется не в победах над другими, а в умении победить собственные страхи и сомнения. Сильный человек не нуждается в театре его. Молчание часто говорит громче любых слов. Карл Юнг подчеркивал: тот, кто познал себя, не боится одиночества. Понимание внутренней тишины открывает путь к настоящей свободе, и только освоив это искусство, человек становится действительно сильным. Именно здесь рождается настоящая устойчивость, мудрость и гармония с собой. Почему иногда даже самая искренняя доброта вызывает подозрение, и как распознать, кто действительно заботится о вас, а кто лишь надевает маску ради собственной выгоды. Сегодня мы научимся отличать искренность от манипуляций. 7-я техника. Искренняя забота, настоящая забота не требует благодарности. Она не строится на ожидании ответной услуги или признания. Те, кто действительно заботится о других, делают это тихо, незаметно, без шума и саморекламы. Карл Юнг утверждал: истинная забота проявляется там, где нет ожидания выгоды. Если человек акцентирует внимание на своих добрых поступках, подчеркивает, сколько он сделал для вас, стоит задуматься о его мотивах. Искренние действия не требуют свидетелей. Искренняя забота — это умение быть рядом, когда плохо, и радоваться за другого, не завидуя его успеху. Карл Юнг писал: любовь начинается там, где заканчивается расчет. Истинная забота не связана с контролем или чувством долга, она проявляется в свободе выбора. Остаться рядом не потому что надо, а потому что хочется. Карл Юнг отмечал: чувство долга без любви рождает усталость, а любовь без долга дает крылья. Обращение к зрителю: а вы задумывались, кто в вашем окружении заботится о вас искренне, а кто делает это ради собственной значимости? Попробуйте почувствовать разницу. Искренность всегда дарит тепло, тогда как манипуляция оставляет ощущение долга. Вспомните моменты, когда кто-то помогал вам без ожидания благодарности, и моменты, когда после помощи вы чувствовали себя обязанным. Эти тонкие ощущения многое расскажут о настоящих мотивах людей вокруг вас. Карл Юнг говорил: истинные отношения строятся на свободе, а не на обязанностях. Когда забота становится рычагом для манипуляций, она теряет свою подлинную ценность, и наоборот, когда забота дается от сердца, она становится источником силы, как для дарящего, так и для принимающего. Финал 7-й части «Истинная забота» — это дар сильных. Люди Йони не заботятся, чтобы получить что-то взамен. Они заботятся, потому что это часть их сущности. Карл Юнг подчеркивал: сильные люди создают тепло вокруг себя, не ожидая ничего взамен, понимая это, вы больше никогда не будете обманываться красивыми жестами без содержания. Вы научитесь видеть подлинную заботу там, где она действительно есть. И именно здесь начинается путь к настоящим искренним отношениям, которые наполняют жизнь смыслом, радостью и внутренним светом. Почему иногда самые разумные решения оказываются самыми разрушительными, и почему бывает так сложно понять, где заканчивается рациональность и начинается обман самого себя? Сегодня мы разберем 2 тонкие, но важнейшие техники понимания поведения человека
8-я техника. Логика как щит. Некоторые люди используют логику не как инструмент поиска истины, а как способ защиты. Своих эмоций рационализация становится броней, скрывающей страхи обиды, и внутреннюю боль Карл Юнг утверждал: разум часто служит защитником сердца, а не его господином. Когда человек чрезмерно логичен, когда он стремится все объяснить холодным расчетом, это может говорить о том, что он избегает глубоких чувств. Рациональность становится убежищем от внутреннего хаоса. Карл Юнг писал: «Там, где душестрадает разум, строит стены обращения к зрителю». А вы замечали за собой моменты, когда старались объяснить свои поступки логикой, хотя внутри бушевали совсем другие эмоции? Иногда признать свои чувства гораздо честнее, чем прятаться за логическими выкладками. Понимание этого помогает увидеть в окружающих не просто сухую расчетливость, а скрытую внутреннюю борьбу. Карл Юнг отмечал: рационализация — это попытка души избежать встречи с собой. 9-я техника. Маска оптимизма. Иногда чрезмерный оптимизм — это не радость, а форма защиты. От боли некоторые люди настолько боятся своих страхов и переживаний, что надевают маску вечного оптимиста. Карл Юнг говорил: под маской радости часто скрывается отчаяние. Такие люди улыбаются даже тогда, когда внутри все рушится. Они шутят о проблемах, стараются все обесценить легкостью, потому что боятся столкнуться с собственной уязвимостью. Настоящая сила не в том, чтобы всегда быть веселым, а в умении признать свои слабости. Карл Юнг утверждал: только тот, кто осознал свою боль, способен смеяться искренне обращение к зрителю. А вы когда-нибудь прятались за улыбкой? Чтобы скрыть настоящую грусть, пытались ли вы убедить себя, что все хорошо? Когда внутри было тяжело, истинная искренность начинается тогда, когда мы позволяем себе проживать все эмоции. И радость, и боль. Карл Юнг писал: принятие собственной тьмы — первый шаг к настоящему свету. Финал объединенной части логика и оптимизм сами по себе неплохи, но когда они становятся щитом, скрывающим истинные чувства, они отдаляют человека от самого себя. Карл Юнг подчеркивал: истинная свобода начинается с честности перед собой. Понимая это, мы можем видеть за масками расчета и радости настоящие страхи, надежды и переживания других людей, и только тогда возникает настоящее глубокое понимание человеческой души. Почему мы иногда проговариваем то, что даже не хотели сказать вслух? Почему в стрессовых ситуациях человек ведет себя непредсказуемо, а иногда сам себя выдает чрезмерными подробностями? Сегодня мы раскроем 3 тонких признака, которые помогут увидеть истину за словами и поведением. 10-я техника — оговорки подсознания. Иногда в спешке, волнении или стрессе человек неожиданно произносит то, что на самом деле скрывается в его глубине. Такие оговорки, как отмечал Зигмунд Фрейд, это не случайности, а сигналы подавленных чувств и мыслей. Карл Юнг утверждал: ошибки речи часто бывают не ошибками, а откровениями. Когда мы слышим, как собеседник вдруг делает странную оговорку, стоит задуматься. Возможно, его истинные эмоции гораздо глубже, чем он показывает обращение к зрителю. А вы замечали за собой или за другими такие моменты? Порой одно неосторожное слово говорит о человеке больше, чем час откровенного разговора. Карл Юнг писал: подсознание никогда не лжет, оно лишь ищет возможность быть услышанным. Оговорки. Маленькие окна в глубиной человеческой души. 11-я техника. Спонтанность под давлением. Стрессовые ситуации часто раскрывают истинную природу человека. Когда эмоции берут вверх, срываются маски, и наружу выходит то, что обычно скрывается. За вежливостью и самообладанием Карл Юнг отмечал: настоящая сущность человека проявляется в момент утраты контроля. Важно наблюдать за спонтанными реакциями. Гнев, страх, агрессия или наоборот. Подавленность могут рассказать о человеке гораздо больше, чем его привычное поведение. Обращение к зрителю. Вспомните моменты, когда кто-то неожиданно выходил из себя. Было ли это случайностью или естественным проявлением его внутреннего? Карл Юнг писал: стресс не создает нового человека, он лишь срывает покровы. Если вам нравится такой глубокий разбор поведения и эмоций, поддержите канал подпиской и поставьте лайк. Это поможет нам радовать вас новыми полезными материалами. 12-я техника — ложь. В деталях. Когда человек врет,
Он часто перегружает речь ненужными подробностями, чтобы выглядеть убедительнее чрезмерная детализация. Это одна из масок лжи. Карл Юнг утверждал: там, где нет уверенности, начинается нагромождение лишнего, честный человек говорит прямо и ясно. А тот, кто боится быть разоблаченным, стремится утопить правду в океане. Словообращение к зрителю. Замечали ли вы, как иногда за потоками мелких деталей теряется суть? И что если именно в этом попытка спрятать истину? Карл Юнг писал: ложь стремится скрыть страх быть увиденным настоящим. Настоящая искренность проста, ложь сложна и витиевато обставлена. Финал умения слышать, оговорки замечать, спонтанные реакции и различать ложь. Через детализацию ценный навык, открывающий истинную сущность человека, Карл Юнг подчеркивал: истина всегда звучит просто, ложь требует украшений, понимая. Эти тонкие сигналы вы сможете видеть больше, чем кажется на первый взгляд, и это сделает вас не только мудрее, но и ближе к собственной правде.